Солнце и туча. Солнце весело и горделиво катило по небу на своей огненной колеснице и щедро разбрасывало лучи во все стороны. И всем было весело. Только туча злилась и ворчала на солнце. И неудивительно, у нее было грозовое настроение. «Транжира ты!» — хмурилась туча. «Дрявые руки! Швыряйся, швыряйся своими лучами! Посмотрим, с чем ты останешься!» а в виноградниках каждая ягодка ловила солнечные лучи и радовалась им. И не было такой травинки, паучка или цветка, не было даже такой капельки воды, которые не старались бы заполучить свою частичку солнца. Ну, транжир еще, не унималась туча, транжир свое богатство. Увидишь, как они отблагодарят тебя, когда у тебя уже нечего будет взять. Солнце по-прежнему весело катило по небу и миллионами, миллиардами раздаривало свои лучи. Когда же к заходу оно сосчитало их, оказалось, что все на месте. Смотри-ка, все до одного. Узнав про это, туча так удивилась, что тут же рассыпалась градом. А солнце весело бултыхнулось в море.